вот если взять шумерский язык, то это язык, у которого потомков нет таких, да, то есть из ныне живущих никакой язык не является потомком шумерского. В этом смысле это мертвый, можно сказать, язык. Давайте, кстати, его послушаем. Iltam Zumra Ashuti Ilatim, Itai Pelet Ishi, Tabit Igi. Ishta Zumra Ashuti Ilatim, Itai Pelet Nishi, Tabit Igi. Shat Melesim Uama Lashat, Zadnat Imri Mit Yambu Kuspa. Извините, а как можно было записать это все? Да, смотрите, вот что касается древних языков, то в большинстве случаев это реконструкция, так называемая, звучания языка, этим занимается историческая лингвистика, и в зависимости от каждого конкретного случая там разные методы применяются.